Она говорит, я ужасно храплю. Я не знаю, чего там ужасного. Она говорит, ужасно. Ужасно. И в каких положениях вы ужасно храпите? На спине? Она говорит во всех. На спине, на боку, даже на животе. Она говорит, что это похоже на трактор, бульдозер, экскаватор, например. Кто она? Жена моя. Она говорит, что даже подушка вибрирует у нее. А вы сами не слышите, как храпите? Ну, когда засыпаете или ночью сквозь сон. Я не слышу. Она говорит, что я сразу засыпаю. И сразу храплю, и так до утра. Она иногда даже спать уходит в другую комнату. А иногда вообще дома не ночует. Ну, если ваша жена не ночует дома, это не из-за храпа. Она говорит, из-за храпа. Все, что ваша жена говорит вам утром, когда приходит, все, что она говорит вам, все, типа вы храпите, или я была у мамы, или я не знаю, мы напились с подружкой, все это знаете что? Все это вранье. У меня, наверное, перегородка кривая. В носу. Да. Посмотрим перегородку.